в общем, решил и выбрать и фиолетовую цебулю после чесноку, Чеснок выбрал и решил ее убрать. Остальная у нас залишилось фиолетового. Белую уже убрал и раньше. Вот. Потому что таки мысли, что после жары начнутся дожди. И лучше ее убрать. Хай сохнет. У нас не грядочка. Вот. Будет она на салаты в основном. Из нее дуже вкусные салаты получаются. Огурчик, помидорчик, фиолетовая цибулька, чесночок. То, что надо. Это у нас грушка маленькая расти рядышком. Цедыня Одна только выжила. Остальные три пропали. Ну, уже и цветочки на ней есть. Уже цветы. Денька будет. силовую охапку нарвала. Ну, вот такие урожаи фиолетовой цыпули.